Телевизор выключил. Что ты орешь? Ну, я... телевизор выключил. Орет на всю квартиру. Ты без ушей на всю квартиру орет телевизор. Подивись, я не бачу температуру. Поставлю рыбу. Если фига. Температуру не бачу. А что ты доставишь? Ну а что делать? Я, я роз... не знаю, что шо... делать. Ну, а я не знаю. 150 градусов, что? Давай делай. Повариха. Так я зашел в теле... выключить телевизор. Арена всю телевизор. Она... Сандал! Сандал! Ты не даешь даже телевизор выключить. Я зашел только выключить телевизор. Что ты его клацаешь? Зачем ты его клацаешь? Чтоб на все орало сейчас. Что ты без ушей? То, что все отпадает, Отпадает. Поеду... Банара их сумасшедшая самбелл, хамбелс, хамбел! Да хамбел, хамбел. дай выключить телевизор! Переляканая кость. Так а кто тебя будет одевать? Ты должна на ощупь одевать. Да, должна. На ощупь должна одевать. Да, должна. Что? Что? Що випадає? Що випадає? Зачем ти його вириваєш, що воно випадає? Та де воно? Чо, Дай де ухо. Право. Ухо, де. Та не кричите, Господи, прийде заб'є баки. Та хто тебе їх заб'є? Телевізор на всю Івановську, Сусіди, блять, жалуються. Хвата вже крутить телевізор этот утра до ночі. Та де я з утра до ночі. Я просто ушла на кухню не выключила. Нахера він тут треба орати? В під'їзді, слышно, телевізор на всю Івановську. Кіноманка. Гарно Кацапська дивиться сидить. те, вставляй, Чого сидиш? що сидиш? Що ждеш? З моря погоди? Не бачу, не чую. Ну, а що я зрозумів? Я не знаю. Ти свою життя до такого довела, не я. Що ти не бачиш і не чуєш. Хто тобі, доктор? Хто тобі, доктор? Куди ти трогаєш? Пусік! Осик, глянь, какой противный. Не чую. ухо, что ты сидишь? Нет, нет. А что ждешь? Что это ухо? А что ты сидишь? Что ты ждешь? Что ты ждешь сидишь? Одевай. Кого ты ждешь? С моря погоды, или что? ты не можешь сунуть себе в ухо? Ты что, не боишься, может, в тебя дырка? Я не бачу, я ей скажу. Она скажет, ну если вы безумная, то что я вам сделаю? Нанимайте няньку, хай вам одевают уши. Все, що ж тебе женщина ответить? Я їй скажу. Ось поедем. Ось поїдеш, через полгода в тебе следующий візит. Де ти поїдеш? В задницю я поеду. Тобі кажу, ти кажеш, я поїду, ось скажу. У тебе через полгода візит. Куда ти поїдеш? Я поїду скажу. Шо ти тикаєш там? Ой, фу, а вони Да встань же, повернись до зеркала, шо, да глянь. Ты что, парализована, Майя? Ну, парализована или что? Ну, что это? Деменция, что это? Старческий маразм, что это? Не бачу, не чую. Ходи ровно. Да, ходи. Она не ходит. <coughs> ты не, понимаешь, не понимаю. Что тебе кажется? Ходи ровно. Ходи, марк, если можно. Угу. Ходи, марк. Радостью да. Я рейк бешено. На чуть. Зашел телевизор, выключил. только зашел. Ты поставил. <клышленный> <клышленный> поставил. Поняла Самвел. Я... Самвел, а А той генератор часу, що дають таку. Коли, я, коли його кидать? Як його кидать? Чи, На, чи там може кидать, як у того, у другого багато, багато там, великий розрив, а в нас менший? То тоді кидать. Чи коли його кидать? Скажи, пожалуйста. О, Господи Честно делает. я квартиру, когда. -то. Все поставлено. 200 градусов. Все. Верхний. Тогда выключай только вот так. Одну. Все, выключать вот так будешь. Хай, температура стоит 200. Ой, хай, все, покажу. тут выключишь и все. Хорошо. И оно потухнет. Спасибо. Пожалуйста. Сейчас я трошки... Не бачу, не чую. Ну, а что я сделаю? Я, я тут... не знаю. Я просто тобі кажу. Завипад рух, а тобі включають. Вона ж каже, як скаже врач, що два дні підряд, то неділя перерив. Буває так. Хвати йому. Хватиш? Куди я знаю? Ти готовий ще. Я ніколи не вмішуюся, хто готовий. Та прямо, я що не запікала. Я не вмішуюся, хто готовий. Що я ти запік... запікала, що питаєш? Лий, хоч відронений. Ведро нали на рибу. Ага. Три сразу. Муха залетіла. Копейка вроді стоїть олія. Дорога зна. Ну так ты ж богата женщина. Дуже заработала за всю жизнь. Всю у них. такие люди странные. Зачем какой этот ящик? У него в распоряжении целая квартира. А толку-то сидит там один, как в тюрьме. Ни хрена себе один. Сегодня в 11 от него ушел. Вот сейчас пойду к нему. И до 12 часов. С 12 часов уеду домой спать. Утром проснусь, приеду ему. И завтра целый день у него и с ночевкой. Через день я с ним ночую и два раза в день я его кормлю. Это вообще охереть. Он ровно так же, как и другой мой кот. Почему Сайгака не заберут в Эрмитажную квартиру? Сто раз объясняю, что Томаса коронавируса это воспит кошачий. Я буду Томаса стрессовать, чтобы он сдох да, от стресса. Томас, который вырос один, будет стрессоваться от того, что я Сайгака припруда, да, не кастрированным. Мозгов палата. Ой... Меньше в ТикТоке надо сидеть, не будет садиться голос. Да? Вас не спросил. И пишут, что значит вот этот домик надо мурчику отдать. Я говорю, куда мурчику отдать? Вот насколько бестолковые? Дать мурчику куда? На бал на землю кинуть там, где собаки бегают? А почему не пустику? А по качану и кочерышке. У пустика вон. Лежанка вот там есть. Он вот там лежит. Вот там видите, где обувь, вот там. Целая лежанка. А у Сайгака пусть будет свой домик. Он вчера с ним прекрасно находился. Куда я сюда поставлю пустика домик? Скажите. Покажите место. Покажите мне место. Куда? Вот сюда. Он сюда не влезет. Куда? Вот сюда на стол, на тумбу, на кровать можешь поставить или на кресло. Или в проходе вот тут поставить домик для пустика. Куда, скажите? Покажите мне место, куда можно поставить. Куда? Вот сюда, чтобы мать не могла подойти к креслу, билась от него, вот, тумба будет вот так выглядеть. Торчать? Куда? Найдите мне то место в квартире, куда поставить. Где? Вот тут не влезет. Она будет здоровая такая коробка. Громотейки. Куда поставить? Томаса все прекрасно. Куда я э, коту Мурчику повезу дом для кота? Куда? В какое место? Ну вот в какое место повезу для кота, э, на забор поставлю. К сытникам напишите, они там Мурчика кормят. Знаете, есть такой. мы в ответе за тех, кого мы приручили. Вот сытникам напишите, я сделаю домик для кота, на крышу его поставлять дома, чего двор Чи собак закроют по будкам, хай кот гуляет э, во дворе. Вот им напишите, им указывайте. Это не мой кот Мурчик, я и так его пролечил. Все, что мог, сделал. Так кот бы сдох с той лапой. Заражение пошло и до свидания. Ампутация была Что за Сайгак. Ухо тебе нашел. шо? сайгак заболел? Че сайгак заболел? По-моему, ты только больная, ма. Все остальные здоровы. Только ты болеешь в этой жизни. Только ты болеешь. Ольгу Леонтьевну терпеть не может. Она, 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 день, рожде, она день рождения первая. что тебя не пригласите, не пойду. Твоя мама еще с какой совестью может ехать в С какой совестью? А что я ей сделала? Ага, действительно. С какой совестью? А не вона с такой совестью? посраться. Сама выпрашивала, сама. была, а тоди, кажется, срака порвая в ней. Это что, я брешу? Это вы не бачите. Ольга, Ольга. Босс. Она Ух. сама по себе, я сама по себе. Она в одной республике жила, чи в одной области, я совсем другим. И мировая сныка чтобы мне равняться с ней. Все течет, все меняется. Неизменны только беспардонность семейки Адамян, которые обсирают и все равно прутся в гости. И бесхребетность сытников, которые несмотря смот... не пускают их в дом. Черт Если бы тебе подарили этот дом и две машины и каждый раз давали по тысяче долларов евро, и была бы содержанка, как их сын Коля, и тебе бы открывала для них двери. Ни насытники, ни бесхребетные, с хитрые, меркантильные. Какой же ты жестокий Самэл. язык не поворачивается с сыном тебя назвать. Маме нельзя сладкое, а ты дразнишь. Так же бачила. Ням-ням-ням. А мини так и можно. Вот так прям делаю. Можно сыра, ты дармовой зажал. Ну просто жесть, мерзость. Я маме дал шикарный сыр, она отдала. Ахеряма, не знаешь, что я сладкое не знаю. Очень тяжело держаться. Я сама диабетик и знаю, что такое. А вин маме не сын, чтобы его сыном называли. Не <сёк> принимайтесь, правильно? Язык не пора, я а сына называю. Так я для вас и не сын, правильно. Да. Но сыр можно и нужно, но сын заныкал. Правильно, мне тоже хочется сыр. Все. Мама, пойдет себе купим. Сырный молочный продукт. Ольга Леонтьевна 500 гривен подарила. Но она не ела, не пила. А я куплю еще букет цветов и открытку дорогу хорошую. А ТВ собралась пяти я раз... раз. Подождите, мама сказала, что цветы дарит. А, ТВ собралась пойти покушать, выпить и тоже 500 гривен дарить. Разницу видите, Татьяна Васильевна? Боже, какие вы... Вижу, я цветы еще а а бедно... возьму. А, цветы полтыщи Надо стоит. же так пострадать от Татьяны А цветы стоит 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 полтыщи. Так вот она еще открытку подарок вид, а это великая разница. Вот именно. Моя пенсия не больше. Вот, и не стыдно, зачем даже такое обсуждать. Самел содержит и комнат, обеспечит всю семью. Это же надо, насколько гадко, чтобы кому-то что-то дарить. Я хера вы сейчас сюда лезете? Чого ви сюди лізете? У мене пенсія менше, ніж у мене Жесть. Жесть. Буду жрати до сирачки. Що я там буду їсти? Що в мене вдома м'яса нема, є, чи салата нема, теж є. От і вся моя їда. Я в себе не завжди випиваю. Коньяк. И там можно быть вообще ничего. Мне не до коньяка. Когда Света вам дарила цветы и деньги, она сказала, это от нас всех. Имела в виду и Ольга Леонтьевна. Так что вы разделите букет троих на одного чешу? Андрей, Света, ага. Ольга Леонтьевна. А мама сама подарила букет. Да. Они должны были тогда Робай три буки. Тогда три букета они должны были дарить. Иди подивитися, почем цветы. И я меньше, получается, не подарю. Красиво у мене открыття есть, підпишу. Букет цветов и деньги. А что я буду розкидати деньгами? Я не мільярдер. Я сама получила, пенсію, вже немає. мене прокладки забирають. Ольга Леонтьевна ще нікого не звала, пишуть. Не звала, так. Даже для контента невозможно каждый день есть курицу и яйца. Почему нельзя? Это белок. Ну, вот правильно. Очень даже можно. Это белковое продукт. Можно не отвечать. Это юбилей? Вот и именно. Или, или, но, или, или, или. Правильно. Юбилей. Возможно, я ем, например, птица, зелень, яйца. Это полезнее, в отличие от супов, макароны, хлеба. Да, вот я съел тарелку салата, одно яйцо, кусок куриного бедрышка. Что это, плохо? И все. И все. Да. все в ресторане стоя ляшечка утына 600 гривен. А уточка такая маленькая. Как с собой после порыва. Короче, мама, едь вообще ничего не дары. Что? Едь вообще ничего не дары. А мы можем так, как они, копируются. Я подарю 100 долларов, скажу, это от нас всех. И букет цветов. И хватит. И хватит. А что я буду отдельно? Как они делают такие? ты вот именно. Если мне Света больше дарила, я тоже стараюсь им больше дарить. Так что не надо меня обсуждать и срать. У меня пенсия еще меньше не є. А все время доїться было, уже надоело. Понятно? Yeah. А то вы гавка только знаете. Сами ей дарите, что хотите. Вот вы ей очень любите, дарить. дарите. Она же просто то. Деньги, то Ольга Леонтьевна не ждет варана на день рождения. Чего она прется на игрень? А кто-то кажется, Ольга Леонтьевна вам сама сказала? Дай сыр матери, пусть поест, а в обед кока все съест. Господи. Да, вот именно пармезан остал. Он соленый невкусный. Он очень вкусный пармезан. Что значит соленый невкусный? А такой сыр ей нельзя. Ей надо жирный сыр. Такой ей нельзя. Кругом носа своего сына. Кругом. Стикой дарить, колы дарить. Осталось... Такой стал протухший, неинтересный. Смотреть нечего. Вы в окно выйдет. Какого хуя тут сидишь? Просрочка, одним словом. А мама не спасает уже. Да, бачите. Особо, кажется, бачите, получается, контента не на маме. Вот кулинарный канал зато спасает. Там контент есть. Там прекрасно смотрят и без мамы. Представляете? Меня такого неинтересного и пресного. А вам говна. Я вам сказал, что будет только хуже. «Не круто, маня, Чего вы трогаете? Пожили, Перемотала. Смотреть неинтересно. Ой, По... Ну не и гулять. мотай дальше отсюда нахер. Сама как же противка, а ты плямкаешь. плямкаешь? Я нас жива вот не пойду, гулять. Куча таких болячек, что на черта не поддаются лечению. Сын Кабучи пришел за контентом Кабучи. 385 лайков. Сами вы Кабучи. Бедная Татьяна Васильевна. верится, сыну, а тут издевается. Слава Богу, что сама ще бачу. хоть я погану бачу ставу. Я полгода назад правильно Раньше стали. вас уважала, сейчас не по отно... нет по отношению к маме. Хамло сам готовит с каляном, жрет. Принеси маме гостинца. Пошла нахуй, Алка Майнгард. Поняла? Шо? Алка какая-то там пишет. Пошла нахер. Что я буду готовить? Я ей капусту с яблоками и черносливом принесу или что? С телятиной, как она не ест. Чипанский на пистокши. Я сегодня вот, обнаружила, что я не бачу температуру на, на печке. А задумала, он до рада у есть, овощей нарезала, побрызгала этим оливковым маслом. Поцепили. Я свои ша, собаки и, так не швыряю, вот, как он. Ну он... Но ты не швыряешь, я швыряю. Постоянно было 200. И все, и включать. Вот знаете, как включать. Самэл Самэл как характер отца. Отца поиздеваться, жрет конфеты перед мамой, дразнит, фу. А вы лично знакомы с отцом? Он весь мамашу на что он мне срался? Он сам себе, я себе. Он жив надяв, в неделю в Грузии, а я жила на Украине. У нас законы совсем другие. Чокнуты. У мамы все выедаешь, а помочь и принести продукты тебя нет. Так нельзя. Есть деньги, я не насильщик, не грузчик. Пожалуйста, он. Зини платы, хай тебе Или кто другой. Ну что он-то... Ну он что дал на продукты, все и сам жирает а колясика деликатесами кормит. А мамка так посмотрит, как этот негодяй будет конфеты жрать при ней. Кого воспитала, то в старости и получила. Да. Пусть ходит ТВ. Старикам нужно движение, правильно. Так будет постоянно сидеть дома. Со мной разговаривают вроде, вроде вон мои ровесники. Может, мне в дочке Она получила достойную старость с таким сыном. Он, как никто, заботится о ней. А вас жаба давит. Вот и все. Да,